Сегодня я расскажу вам, как правильно чихать в тех случаях, когда у вас секануло спину. Наверняка многие из вас ощущали на себе этот недуг. И обычно, когда вот уже почти вот подходит, хватаетесь за дерево вот так вот и напрягаетесь и начинаете чихать. Ну так вот, чтобы не искать никакое дерево, когда его рядом нет, нужно просто-напросто расслабиться, встать, сечь у спины, подправить руки под пояс и как можно резче вычихнуть из себя этот недуг.